Прости, Джессика. Мест больше нет. Мы не успели отправить ваше подтверждение участия. Голос моей матери был едва слышен, шепотом, но он пронзил морозный воздух Висконсина, словно лезвие. Я стояла на крыльце огромного Лейксайд-Ладж, держась за руку моего 6-летнего сына Бенджамина. Его маленькая ладонь крепко сжимала мою. Внутри слышался смех, звон бокалов, тепло огня. Но снаружи, за тяжелой дверью из дерева, ветер с озера Женева бил в лицо. «Мама», — сказала я, голос твердый, несмотря на шок. «Сегодня канун Рождества. Бабушка нас пригласила». «Мест нет», — повторила она, глаза холодные, без малейшего намека на то, что я ее дочь или что Бенджамин — ее внук. «Идите домой, Джессика. Здесь для вас нет места». И затем она захлопнула дверь. Звук защелки в тишине эхом отдавался по крыльцу. Я не плакала. Я не умоляла. Я даже больше не стучала. Я просто развернулась, подняла Бенджамина и пошла к машине. По пути тишину нарушал лишь скрип снега под моими сапогами и отдаленный звук колядок из соседнего дома. Бенджамин тихо всхлипывал на моем плече. «Бабушка меня ненавидит», — прошептал он, его голос был приглушен пальто. Я ей открытку сделал. «Нет, малыш», — сказала я, голос опасно спокойный. «Она тебя не ненавидит. Она тебя любит». Но как объяснить 6-летнему, что жестокость взрослых не имеет к нему отношения? Как объяснить, что он всего лишь случайная жертва войны, которую он не начинал? Я пристегнула его в автокресло, дала планшет, чтобы отвлечь. Села за руль и просто сидела, сжимая руль до белых костяшек пальцев. Телефон был в сумке, без звука. Я знала, что не будет ни сообщений от мамы с извинениями, ни звонков от отца с вопросом, где мы, ни от брата Тайлера, который удивляется, почему сестры нет на празднике. Потому что это не случайность. Это был шаблон. Годы я таскала невидимую цепь, тяжелую, сделанную из надежды, вины и отчаянной потребности в признании. Я убедила себя, что если буду сильнее, успешнее, послушнее, совершеннее, они, наконец, увидят меня. Я оплачивала свое образование сама, пока они финансировали 3 неудачных стартапа Тайлера. Я купила себе машину, пока они арендовали Тайлеру роскошный внедорожник. Я создала успешный бизнес по организации мероприятий с нуля, пока Тайлер плохо управлял инвестициями отца. И каждый рождественский вечер я приходила с дорогими подарками, улыбка на лице, надеясь, что в этом году я не буду шуткой. Что в этом году я не буду последней мыслью. Но сегодня, стоя на этом крыльце, замерзая, пока мать лгала мне в лицо, что-то треснуло. Цепь не просто сломалась, она разлетелась на куски. Я завела машину. Обогрев включился, и холодный воздух совпал с холодом в груди. «Мы идем домой, Бен», — сказала я. «У нас будет свое Рождество». Я включила передачу и отъехала от дома, оставив тепло и смех позади. Я была готова. По-настоящему готова. Проехав примерно 10 минут по извилистой дороге Пайн-Лайн, зазвонил телефон. Звук в тишине машины был резким, заставив меня вздрогнуть. На экране — бабушка Мэри. В животе сжалось. Часть меня хотела проигнорировать звонок, продолжить путь и никогда не оглядываться. Но другая часть, та, что все еще любила женщину, научившую меня печь и читать сказки, не могла. Я съехала на обочину и ответила. «Алло». «Джессика». Голос бабушки Мэри был резкий, с ноткой растерянности. «Где вы?» «Ужин скоро подадут». «Мы ушли, бабушка», — сказала я, голос сжат. Мама сказала, строгий лимит мест. «Мы не в списке». С другой стороны наступила такая тишина, что я подумала, что звонок оборвался. Потом бабушка Мэри заговорила снова. Голос был низким, опасным, с тоном, которого я никогда не слышала, когда он был обращен ко мне. «Разверни машину», — приказала она. Прямо сейчас рядом со мной сидел муж, Джон, его рука лежала на моем плече. «Сделай это», — сказал он.
Я посмотрела на него, потом снова на дорогу впереди. Лодж остался позади, но приказ бабушки висел в воздухе. Я все еще ощущала фантомный холод крыльца, ожог от отказа моей матери. Каждый инстинкт кричал: продолжай ехать, защити себя и сына от новой боли. Но бабушка Мэри была не такой, как мои родители. Она научила меня, что уважение нужно заслужить, а не требовать. Она построила этот лодж своими руками, своими деньгами и упорством. Если она злилась, то не на меня. Я развернула машину. Обратная дорога казалась длиннее, чем путь туда. Ожидание давило на желудок тяжелым грузом. Бенджамин перестал плакать и теперь смотрел на меня большими, тревожными глазами. «Мы возвращаемся на вечеринку?» — спросил он. «Да, малыш», — сказала я. «Бабушка Мэри хочет нас видеть». Мы подъехали к лоджу снова. На этот раз бабушка Мэри ждала нас на крыльце. Она стояла под теплым светом фонарей, закутавшись в толстое шерстяное пальто, серебристые волосы блестели в свете. Мои родители нигде не были видны. Когда мы вышли из машины, бабушка Мэри спустилась по ступенькам, ее взгляд был направлен на меня. Она не выглядела злой. Она выглядела внушительно. «Джессика», — сказала она, обнимая меня. Запах лаванды и древесного дыма окутал меня. Затем она опустилась на уровень Бенджамина. «Мне так жаль, что я не встретила тебя у двери, мой маленький человек. Я была занята на кухне. Но я так рада, что ты здесь». Лицо Бенджамина расцвело. Слезы исчезли. «Я сделал тебе открытку», — сказал он. «Не могу дождаться, чтобы ее увидеть», — ответила бабушка, беря его за руку. «Идем внутрь, здесь слишком холодно». Она повела нас в лодж. Музыка замолчала, как только мы вошли. Разговоры стихли. Моя мать, отец и брат Тайлер стояли у камина. С бокалами в руках, словно идеальная семья, которой они пытались казаться. Когда они увидели нас, их улыбки исчезли. Лицо матери побледнело. Бабушка Мэри не колебалась. Она направилась прямо в центр комнаты, все еще держа Бенджамина за руку, и повысила голос. «Все, прошу вашего внимания». Тишина была абсолютной. Даже огонь в камине словно притих. «Тиффани», — сказала бабушка, обращаясь к матери. Ее голос был негромким, но слышен в каждом углу комнаты. «Пожалуйста, присоединитесь ко мне». Моя мать шагнула вперед, каблуки стучали по паркету. Она выглядела нервной, оглядываясь на гостей, будто ищет путь к спасению. «Да, мать. У меня к вам вопрос», — сказала бабушка, не отводя глаз от матери. «Кто сказал вам, что на этот ужин есть лимит мест?» Глаза матери расширились. Она заикалась, смотрела то на бабушку, то на меня. Я думала, с кейтерингом и рассадкой. «Думала», — повторила бабушка, голос полон презрения. «Или вы солгали?» «Я не лгала», — вскрикнула мать, голос панически повысился. «Я просто хотела, чтобы все было идеально». Это было недоразумение. «Недоразумение», — повторила бабушка. Она достала телефон из кармана. Странно, потому что я проверила запись с камеры безопасности на крыльце, пока Джессика ехала обратно. Бабушка коснулась экрана и поднесла телефон к микрофону, который использовала группа. Голос моей матери разнесся по всей комнате. Четкий и жестокий. Строгий лимит мест. Мы не получили ваше подтверждение вовремя. Идите домой, Джессика. Здесь для вас нет места. Гости ахнули. Люди обменялись ужасными взглядами. Отец смотрел в пол. Тайлер сделал глоток напитка, выглядя скучающим. Но мать замерла. Ее лицо — маска унижения. Социальная оболочка, над которой она так усердно работала всю жизнь, была разрушена за секунды. Бабушка Мэри посмотрела на нее, затем на тихую комнату.
«В этом доме всегда есть место для семьи», — сказала она, голос дрожал от сдерживаемой ярости. «Если только эта семья сама не решит закрыть дверь перед своей кровью». Она повернулась ко мне, лицо смягчилось. «Джессика, садитесь с Бенджамином и Джоном рядом со мной». Она указала на почетное место во главе стола. Моя мать села, рыдая в салфетку. Это была постановка, которую я видела 1000 раз, мученица, жертва собственных благих намерений. Я была просто слишком напряжена. Она всхлипывала, ища сочувствия, которого не было. «Я хотела, чтобы сегодняшний вечер был идеальным для тебя», мать думала, если людей будет слишком много, это будет слишком. Я ошиблась. Я всего лишь человек. Мой отец подошел, чтобы утешить ее, положив руку ей на плечо. Она была под огромным давлением. «Мама», — сказал он бабушке, — «давайте просто оставим это позади. Мы все здесь сейчас». «Да». Вмешался Тайлер, вращая лед в бокале. «Можно уже есть?» «Я умираю с голоду». Бабушка Мэри не садилась. Она стояла во главе стола, руки покоились на отполированном дереве. Она посмотрела на мою мать, потом на отца, и, наконец, ее взгляд остановился на Тайлере. «Мы еще не начинаем есть», — сказала она спокойно, но с тяжестью в голосе, от которой воздух в комнате казался плотным. «Потому что мы еще не закончили с правдой». Она повернулась к Тайлеру прямо. «Тайлер, будь любезен, принеси, пожалуйста, антикварный грузинский серебряный сервиз для стола, тот, что дедушка купил в Лондоне. На Рождество мы должны использовать лучшие». Комната замерла. Я нахмурилась. Серебряный сервиз был огромным, чайный и кофейный набор стоимостью легко $50,000. Он хранился в запертом шкафу в библиотеке. Я знала каждый его дюйм, потому что в детстве только мне разрешалось его полировать. Тайлеру нельзя было даже приближаться, он был неуклюжим и рассеянным. Тайлер замер. Он быстро моргал, на виске выступила капля пота, несмотря на холод в лодже. Серебро», — заикаясь, сказал он. Мне кажется, нам это не нужно, бабушка. Это хлопотно доставать». «Я хочу», — сказала бабушка. «Иди и принеси». «Его там нет», — пробормотал он, глаза метались к моим родителям. Отец напрягся. Мать моментально перестала плакать, лицо побледнело. «Не там?» — спросила бабушка. «Где оно?» «Я отправил его на профессиональную чистку как сюрприз для вас». «Мама, мы хотели, чтобы оно блестело», — быстро вмешался отец, голос слишком громкий. «Профессиональная чистка?» — повторила бабушка. На этот раз она не достала телефон. Она вынула маленький розовый листок бумаги и сдвинула его через стол к отцу. «Fast Cash Pawn and Loan — это профессиональная химчистка?» — сказала бабушка. Отец выглядел, будто получил удар в живот. Тайлер уронил бокал, он разбился о каминную полку, звук эхом разнесся по тихой комнате. «Я нашла это в комнате Тайлера сегодня утром», — сказала бабушка голосом, как сталь. «Наследственные ценности на $50,000 заложены за $4,000, чтобы покрыть что? Еще долги по азартным играм. Еще одну инвестицию». Она повернулась к матери, и ты знала, поэтому не хотела, чтобы Джессика была здесь сегодня. Осознание ударило меня, как физический. Дело было не только в лимите мест. Не только в том, что я была козлом отпущения. «Я бы заметила», — прошептала я. «Я всегда проверяю шкаф. Я всегда полирую серебро в канун Рождества». «Именно», — сказала бабушка. Джессика должна была уйти не потому, что она трудная, а потому что она единственная в этой семье с достаточной честностью, чтобы заметить преступление. Вы отвернулись от собственной дочери, чтобы защитить вора. Тишина в комнате больше не была просто неловкой. Она была полной отвращения. Богатые гости, соседи, друзья, они смотрели на моих родителей и брата не как на равных, а как на паразитов. Они были не просто злыми,
они были преступниками. Тайлер встал. Лицо его выражало презрение. «Это же мое наследство. Я просто взял аванс». «Это не ваше наследство», — резко сказала бабушка. «Это мое наследие. И вы продали его за гроши». Бабушка Мэри не кричала. Не бросала вещи. Она просто подошла к камину, взяла кочергу и раздула огонь, будто расчищая воздух. «Закари, Тиффани», — сказала она, спиной к ним. «Гостевой дом, вы жили там арендатором 10 лет. Вы считали это своим правом по рождению». Она обернулась. «Упаковывайтесь, у вас есть время до полуночи». «Мама», — закричал отец, голос срывался. «Это же Рождество». «Куда мы пойдем?» «На шоссе есть мотел 6», — сказала бабушка. Я проверила. Там есть место. А Тайлер, продолжила она, глядя на брата, который уже сник в кресле, голова в руках. Ты больше не приветствуешься на этой собственности. Завтра утром я лишу тебя наследства. Все поместье, все инвестиции, земля, все идет Джессике. Вы не можете этого сделать. Закричала мать. Она просто Джессика. Она не умеет управлять имуществом или семьей. Я посмотрела на них. Настоящий взгляд. Впервые я не видела гигантов, которые контролировали. Мое счастье. Я видела 3 маленьких, отчаявшихся людей, дрожащих в тепле дома, которого они никогда не заслуживали. Невидимая цепь, связывавшая меня с ними, потребность в их одобрении, страх перед их отказом, исчезла. Она лежала на полу, разломанная под тяжестью их собственной жадности. «Я — семья», — сказала я, голос твердый. «А вы сказали мне идти домой». «Так вот, я и иду». Я указала на дверь. «Теперь это мой дом. Пожалуйста, уходите». Отец посмотрел на меня. Потом на бабушку. Потом на гостей, которые теперь открыто смотрели на нас с осуждением. Он наконец понял, выхода нет. Ни обаяние, ни ложь, ни манипуляции не смогут это исправить. Он схватил мать за руку. «Пошли». Они медленно вышли на холод, проходя мимо того места, где оставили меня стоять всего час назад. Тяжелая деревянная дверь за ними захлопнулась, заперев холод, ложь и токсичность снаружи. В комнате на мгновение воцарилась тишина. Затем бабушка Мэри подошла к стерео и нажала «плей». Мягкий джаз наполнил воздух. «Ну что ж», — сказала она, разглаживая пальто, — «похоже, у нас есть ужин, которым можно насладиться». Прошел год. Огонь в лоджии потрескивал, теплый и яркий. В воздухе пахло корицей и жареной индейкой. Бенджамин сидел на ковре, рвал подарок, его смех звучал чисто и радостно. Лодж выглядел иначе. Джон и я провели последний год, делая ремонт, убрали тяжелые темные занавеси, которые любила моя мать, впустили свет. Гостевой коттедж превратили в художественную студию для Бенджамина и мастерскую для Джона. Мои родители жили в 2-комнатной квартире в Милуоки. Я слышала от знакомых, что они злы, изолированы и постоянно жалуются, что я украла их наследство. Тайлер был под следствием за мошенничество в очередной инвестиционной схеме. С той ночи я с ними ни разу не говорила. Я сидела в кресле у камина с кружкой горячего какао в руках. Бабушка Мэри сидела напротив, слегка дремала, с довольной улыбкой на лице. Я посмотрела на чулок, висящий на каминной полке, Джессика, Джон, Бенджамин, бабушка. Впервые в жизни я не чувствовала, что прохожу кастинг за свое место за столом. Я не ощущала холодного порыва отвергнутого. Я смотрела в камеру на тебя. Если ты сейчас сидишь там, чувствуя боль семьи, которая тебя не видит, ощущая холод захлопнувшейся двери, послушай меня. Ты — не проблема. Ты не сложный человек, не слишком много и не недостаточно. Ты просто находишься в неправильном доме. Не стой на крыльце, ожидая, что тебя впустят.
Не замерзай, пытаясь быть достаточно теплым для тех, кто решил оставаться холодными. Развернись. Уйдя. Построй свой собственный огонь. Потому что единственное, что ты теряешь, разрывая связи с токсичными людьми, это боль попыток угодить им, а то, что ты приобретаешь. Я оглядела комнату, мой сын, мой муж, моя бабушка, мой покой. Ты приобретаешь все.